Облицовка элегия может иметь вставки трех видов – кантри, рустик, имперадор. Перед сборкой облицовки внимательно изучите спецификацию и сборочный чертеж. Стена, у которой собирается облицовка, должна соответствовать нормам пожарной безопасности и быть изготовлена из жаростойких материалов. При необходимости установите защитную стену. Убедитесь, что угол между полом и стеной, у которой будет собираться облицовка, составляет 90 градусов. От стены отмерьте 1305 мм и начертите линии, параллельные стенам. Начертите центральную линию, поделив угол пополам. От стены отмерьте 1040 мм и начертите линию перпендикулярно центральной. От центральной линии в обе стороны отмерьте 440 мм и начертите параллельные линии. От угла в обе стороны отмерьте 1340 мм и начертите линии перпендикулярно полу. Установите топку так, чтобы центральная линия проходила через ее середину. При помощи регулировочных болтов установите высоту от пола до нижней поверхности топки приблизительно равной 310 мм. Убедитесь, что топка установлена строго вертикально, в противном случае правильной сборки не гарантируется. При сборке детали облицовки фиксируются при помощи мастики и специальной армирующей ленты, пропитанной в разведенном гипсе. Гипс и лента входят в состав монтажного набора. Монтажный набор не входит в состав облицовки, он приобретается отдельно. При сборке следите за тем, чтобы излишки гипса и мастики не подтекали на лицевую часть облицовки. Установите детали номер 12, 14 и 11. Края деталей должны совпасть с отметкой на полу. Установите детали номер 18. Внутренние края детали номер 18 должны совпасть с отметкой на полу. Установите детали номер 13, 10 и 9. Следите за тем, чтобы детали плотно прилегали друг к другу в местах стыка. Внешние края детали номер 10 должны касаться линии, начерченной перпендикулярно центральной. Установите детали номер 19. Деталь номер 19 должна стоять перпендикулярно к детали номер 10. Убедитесь, что нижний ярус облицовки собран ровно, а все детали установлены на одном уровне. После чего проклейте все стыки деталей с полом и между собой армирующей лентой. Установите деталь номер 16. Деталь должна заходить под топку, а зазор между ними должен быть приблизительно 1-2 мм. Установите деталь номер 8 на мастику. Детали должны плотно прилегать к стене, а внешним краем касаться отметки на стене. Зазор между деталью и топкой должен составлять приблизительно 3 мм. Установите детали номер 6, 15 и 7 без применения мастики. Детали должны плотно прилегать к стене и друг к другу. Внутренние края детали номер 6 должны совпасть с краем фаски детали номер 8. А зазор между деталью и топкой должен составлять приблизительно 3 мм. Таким же образом установите детали номер 6, 15 и 7 с противоположной стороны. Убедитесь, что топка установлена за подлицо с деталями номер 6. При необходимости пододвиньте топку. Отметьте положение детали номер 6, 15 и 7 с внутренней стороны. Уберите детали номер 6, 15 и 7 и поставьте детали вокруг места сборки. Нанесите мастику на поверхность детали номер 8 вдоль сделанных отметок. Установите деталь номер 6, 15 и 7 по сделанным отметкам. Убедитесь, что зазор между деталью и топкой составляет приблизительно 3 мм, после чего проклейте все стыки деталей между собой и стеной при помощи армирующей ленты. Установите деталь номер 4 на мастику. Деталь должна плотно прилегать к стене.
Убедитесь, что зазор между деталью номер 4 и топкой составляет приблизительно 3 мм. Установите деталь номер 17 ровно между деталями номер 4 и параллельно топке. Убедитесь, что между деталью номер 17 и топкой есть зазор. Не закрепляйте деталь номер 17 на гипс. Установите деталь номер 1, 2 и 3 симметрично на гипсовый раствор. Скрепите детали номер 2 и 3 с деталью номер 1 при помощи уголков и гаек так, чтобы профили этих деталей совпадали в местах стыка. Склейте детали со стеной, а также с деталью номер 4. Рекомендуется проклеить малярным скотчем детали облицовки с двух сторон от каждого шва. Затрите швы затиркой, входящей в состав облицовки, предварительно разведя ее водой до удобной консистенции. Удалите скотч. Излишки протрите губкой. Ваш камин собран. Производитель не несет ответственности за нарушение норм пожарной безопасности при сборке камина. Спасибо за покупку.